Друзья, я обалденно рада, что снова смогла купить этот гель. Это горчичники без слез. В прошлом году такой гель просто спас мою семью. Муж провалился, вот подледный лов, пришел, промерз, ноги намазали, носки одели, классно. Знакомые тоже покупали этот гель. Муж работает водителем, ноги часто мерзнут. То же самое, вот это мажет, носки одевает, чудесно. Дети пришли, перемерзли с улицы, намазали ножки, икры. Можно мазать во время простуды грудку, спинку. Чудесный гель. Это просто спасение было мое. Главное, что не пользуйтесь, если вдруг температура. А так, обалденная штука, я всем советую.